Слушай вас. Все поговорили? Да, теперь слушай вас. Добрый день. Добрый. А что закрыли и забаррикадовались? Ну, потому что вы несете мне угрозу. Не представляетесь. Ну на якій підставі ви мене зупинили, саном сказав ні, це не підстава, це для полоумних така підстава, для людей така підстави. По якщо ви кажете, що я в розшуку, покажіть мені постанову слідчого чи прокурора. Копію постанови уселі ж 2 54 роки. Так? 55. 55. Да. По по 28 статті, згідно 14-м висухай, 14-м році, якщо мені було 40 років, я був списаний, а по а мені було 44, а по 58 статті зворотної сили вона немає. І то, що це воно у нас не объявлений стан війни, а по військовому стану вже все прошло. Чули мене? А и штраф і и розшук мав на 60 днів. Продовження у нас мобілізації не було. Чули? Сечки, а чому проблема з хлопцями переїхати в РТЦК? Куди? А, а хто, это такие? такі? Ну хто це такі? Дивіться, щоб я з ними проїхав, шановний, я от серйозно кажу, і вони мені показують копію ліска, що вони є держслужбовці. Показывают мне на цей блокпост, Вы да. Вообще такую ситуацию. Э, э, слушай, ты мне, кафе, ты мне, ты мне ну, ты вот то... цела лапуха, знаешь, кому будешь обуваты? Да, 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 и не надо мне, и ты, мне... Понимаешь? ты понимаешь, чем это закончится, если я туда поеду? Да, ну, ты ты бачишь, харизмой, как... Вы, слушай, я знаю, чем это закончится. Я просто не хочу, чтобы у тебя были потом какие-то последствия. И у них так само. Ты что думаешь, что война не закончится скоро? Вы будете беспределить так всю жизнь. Никто ж не ну беспределите. Ты мне ничего не... Покажи мне в лицо. У тебя должна быть, то ты мне обвиняешь, что я бегун. Правильно? Не бегун. А кто я? Особа, которая потребует. Э, особа, особа у там бежит. Я людина. Да, видно, вида шестой статьи. Чукай Александр Васильевич, 70-го року народу. Да. Житель міста Вадыш. Да. Відповідно до информаційно-пошукової системи Національної поліції. Ви від 26.03 шостого РТЦК потребуєте доставки. Е, на якій підставі я маю порушення військового обліку. Чому вам не явитися виписати? Е, е, якого порушення? Військового обліку? Я строкову по 210-й строкову службу провів 88-му році. Шановний, я присягу ТЦК СП не давав. А, а що та а, ну так вони, вони, вони не утворені нічим? Я давав присягу Україні. Понял? Когда был военкомат, а ЦК, СП для меня не есть орган. Бы не питания, шубы... э -э -э -э, лопуха, а бывай кому-то другом. Ты же нормальный пацан. Не надо мне вот это дурачка вот Хорошо, это включать. Я туда не поеду, еще раз говорю. Поеду только тогда. Я говорю, будут, будете ломиться, что будет в руках, буду, блядь, защищаться. А Видно 40, -й 40 -й статьи, я еще. Накачайте колеса, я поеду. 40 статьи? Да. Ви керуєтеся 40 статтєю? Ну так, да, я буду керуватися згідно 40 статті. Самозахист. Якого закону? А я тебе потім розкажу, якого закону. Васильевич, ви щось накрутили ситуацію. Да. Серйозно кажу. Да. Я боюсь за свою жизнь. Накачайте поїдемо! Накачайте і поїдемо! Поїдем. Дайте договоримо. Пів часа да. їхати до того ТЦК. Ну, я зараз сяду в своїй машині поїду. То воно таке. Я ж нічого не кажу. 15 минут для того, щоб вони склали той протокол. Вам 55 років. Пацаны Сгибно блять 17 статьи Вы маете трамп быть на передовой Винты, А вы Вы фахивцы Я за вас кстати слухай Я плачу налоги Роблю высушай, роблю высушай меня, роблю, роблю и плачу за вас налоги. Доначу, чтобы у тебя была форма, чтобы ты был сытый, обутый. Тебя всю жизнь это, а ты меня сейчас посылаешь, чтобы я пошел воевать. Я тебе клянусь, я не пойду. Но я тебе говорю, если я пойду и сюда приду, то это в Одесса номер два будет. С тобой первым. И с ними так само. Я еще раз говорю, Одесса будет номер два. Вот мужика слово даю. Я еще, не вы надо мне, не рейх. Рейх. надо мне вот так писать, понял? Я не боюсь туда пойти, но, ну, у, но я тебе говорю, что, блядь, вот это все лица я запомнил. Так, и все. Ну и все. Война все, все равно закончится, учти. Вот как ты мне будешь потом лицо смотреть в лодыжни, <звы> вот это будет самое главное. Пусть Какая разница? Так что вы, что вы, вы тогда пенсионера трогаете? Я не був там в облику, я не давал свою зиду на свою обработку своих персональных данных, иностранному легиону. Да. Вот ты мне докажи, что он, державная и структура, и я пойду. Да, Объявите стан войны, и я пойду воевать. И не надо мне гроша. А я еще раз говорю: так, блядь, ты меня, ты что, дурачка с меня делаешь? Ну, дурачка делаешь. Я не підлягаю. Докажи, що ти мені об'язав туди доставити. Найти підставі. Покажи мені бумагу. От якщо ти мені покажеш цей приказ, що ти маєш мене запіхивати, а що ти мені в АТБ? там охранники нужны. Звернення відносину вас у від 26.03. Поточного року. Ну і що? А не, а ну, пустым, кажете, Объясни мне, ТСК, СП, что это за орган, какой структуры? <свят> не, нормально, я тебе в это... <свят> не не надо, вот эти пальцы мы знаем. Я еще раз говорю, <свят> я <якою>, кою выступай <свят> Ничего страшного. Все, все эти манипуляции я вашу знаю. Я еще раз говорю, сгидно какой статьи, о, оцей вот эта вот особа это утворена. Ну так, а что ты, а ты меня посылаешь туда, куда я не обязан? Ну потому что я не обязан. Покажи мне, где я обязан. Чтобы я был обязан, надо объявить стан войны. Вы чули меня? То покажите мне бумагу, покажите мне, шановный, покажите мне бумагу. Сгидно 281 статье, покажи мне бумагу, сречу, или прокурора постанову, что я в Рошуку. Не в Рошуку, а Нет, ты, ну ты мне сказал, что я в Рошуку. Для гайка На какие представления? Покажи Дай, мне, ознаем меня ознаем меня. совместный понос тут не идет. Но это понос, понимаешь? И ты сам знаешь, что это манипуляция. Я еще раз говорю, да не будет так, как ты вы хотите. Я еще раз говорю, я сюда вызову 100. Но зачем это должно быть? Зачем это ай-яй-яй должно быть? А зачем? Вот ты мне скажи, значит, для чего ты это делаешь? Тебе И ты подлягаешь. И ты, ты должен идти служить, я не должен, я гражданский, я присягу не давал на верность Украине, а ты это ТЦК СП, а ты давал. Я я серьезно. На курсе это не, не, вот понимаешь, я, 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 же понял вот этого бородатого, что это Брудницкий дал фас. Понимаешь? И вы меня всячески, бля, вот это ловите, хотите, бля, вот это мне сделать пакость какую-то. То права он там лишал, то еще что-то делал. Я тебе говорю, все равно ничего не будет. Я тебе говорю. Ну так накачайте колеса, я поеду домой. Я еду с, с критической инфраструктуры. Я копал окопы в Черниговской области. Сейчас должен ехать в Новую Одессу высушать. Вот завтра должен в Новую Одессу ехать на разминирование. А вы мне не даете, вы прошкаджаете. Ты чуешь меня? Я еще раз говорю. Я зара приехал вот, с критической инфраструктуры. Копал окопы в Черниговской области. Работаю в автостраде. Сейчас должен завтра быть в Новой Одессе на разминирование. Вы перешкоджаете этому. Вы обмежены в, в В он? Так вы, вы ознакомьте меня, в чем я обмежен. Это ж слова все. Вы не хотите то, что я говорю. Потому что я слова, я факты. Без бумажки ты какашка, с бумажки человек. Ты ж знаешь, это прекрасно. Ну а зачем ты ж меня дурака делаешь? Ты ж, ты ж разумная людина, фахивец. То ви І от скажи, от, от для чого він взяв спустив мені колеса? От що це нормальна людина? От ви кажемо вас, ну, просто так, їдьте додому, там зустрінеться. Є по планшету, що ви підлягаєте доставці, то в чому Ви не маєте права мене доставляти, ти можеш мене доставити вислухай. Якщо я щось нарушив, доставити в відділення поліції, якщо я щось зробив кримінальне. А ТСК СП, до тебе взагалі нічого немає. Ви ж не сутенери, правильно? Вы же не сутенеры, или ты хочешь на мне двадцатку заработать? Ну а что ты? А зачем ты меня туда толкаешь? Вот три мужика в форме полицейской и два военных остановили, ничем мне не внятного не говорят. Сказали только, что якобы я в Росшуку. Шановні, вы обмажите мирух рух или нет? Я пытаюсь, вы обмажете мирух, рух? А вы на якипідставе? Читайте закон. Який закон? Який, Який закон? Який а вы кто такие вообще? А вот. Я особо. Ну, а я людина. У меня есть обмежение, кис. Я запытал. Вы обмажете мирух? рух? Я пытаюсь... А вы что до меня маете? Вы обмажете мирух? Вы пишете повестку. Я, ребята, не вопрос. Я же не, не а работаю в автостраде. Мои данные, кстати, вам давали. А что это я ухилянтом стал, я не знаю. Згідно 24 статьи ухилянты, те, кто давали присягу. Я присягу не давал. Как бы был стан войны, да, я зобовязан был бы... Би... А? А сейчас? А? Вот сейчас не знаю, что идет. Да, вы покажите мне бумагу, что и Я, А словам мне вашим э, я тоже могу что-то наговорить. Я бачу, что идет война, а по документам не знаю что. Бурковка строится, блядь, дачи покупается, все в Монако ездят. Я не боюсь. Я просто, да, блядь, братан, я приходил 20, 25 числа, приходил, записывался, но я еще раз говорю, вы меня просто, как люди, не устраиваете, потому что вы не маете належных документов, вот и все. Просто я беспокоюсь и за ваши, и за свое життя, понимаешь? Ты вообще воевал, а или нет? Шановный, вы воевали чи не? Я задал вопрос, вы воевали чи ну, а, а на, на, ну, не, не, не? Ну, а что а вы зараз тут находитесь? Что вы робите? Вы же давали присягу. Ну, что, обосрались или что? Не, я спитал. вы обосрались? Ну, а что вы уже оттуда? И сейчас тянете меня туда. Потому что сами не хотите там воевать. Ну а как же? Называйте по 24-й вы ухилянты, понимаете, а не я. Мы, всего, всего, вот четыре человека, мы донатим вам на армию. У нас берут висковый сбир, мы платим, мы все, все законно работаем. Платим вам для того, чтобы вы нам крутили руки и рассказывали, что мы ухилянты и критические инфраструктуры восстанавливаем. И мы ухилянты. Зара вон в новой Одессе стоит 4 экскаватора. Меня он говорит, ты можешь сегодня приехать? Я говорю, дайте кину сумку, блядь, завтра выезжаю. Как я могу выехать? Шановный, так я сказал, выписывайте, мне тут, блядь, колеса спускают, угрожают. Да они почтой могут мне выслать. И адрес он не знают, Понимаешь? А, админка это не криминальный, блядь. Это можно вон как постанову кинул, берет, скажет, да и все. это где, где этот мокрая печать я тебе на ксероксе таких набью знаешь сколько мокрая печать во-первых я еще расскажу прежде чем мне какой-то берег тыкать дай мне листок что ты держслужбовец. все ребята если держслужбовец, я зараз выйду с дверей что ты каким законом ты утворенный покажи мне. Все, и я выйду и будем с тобой разговаривать. А пока ты мне не показал, ты для меня военный билет и пропуск твой, он не идет. Я сказал, а 4 листок и там написано, что ты такие-то, такие-то, е, е службовец, принятый на военную службу, т.д. и т.п. А вот эти бумажки, ребята, оставьте себе. Я понимаю, что ты военный. Я с, гор с гордостью отношусь к таким людям. Понимаешь? Но я хочу, чтобы... Я еще в державу служить, ты понимаешь, а не куда-нибудь. Я, бля, братан, я, я тебе глубоко, э, это, тебя понимаю, что ты офицер, но я тебе говорю, покажи мне бумагу, что ты держслужбовец. Ты можешь мне показать такую бумагу? Я еще расскажу. Посвящение офицера, это не надое э, чьей, чьей армии, расскажи мне. Ну так покажи мені бумагу, що, що ти держслужбовець, що ти маєш в державі Україна, служиш в державі Україна. Покажи мені, що у тебе нету кодек ДРПО. покажи мені це. Пацани, це ж не я це зробив, це, це питання до президента, що вони вас зробили нелегалами. И что люди приходят потом с войны, никому не нужны без рук, без ног, и, и делают операции за свои. Я в этом должен отвечать или нет? Я чем могу, тем стараюсь. Бронежилеты покупаю пацанам, машины гоняю на, на Орехово гонял. Почему я, блядь, сейчас должен вот это перед тобой стоять оправдываться? То что вы, выписываете повестку или что, вы что, издаёте? Ну? я вам повесточку. Ну давайте. Давайте. Ну складайте протокол. Ну у вас, ну, у вас же есть там метод. Вот на основании той складайте протокол. Це, дивіться, щоб я надав документи, Це пропозиція чи вимога? А? Ну, если пропозиция, то я от нее могу отказаться. Если это вимога, знакомьте меня с ней. Выписывайте повестку, ребята. Я же не это. Вы хотите штраф, выписывайте. Ребята, по вымогам, держава має бути на держа, держава, держава на военных рейках. Почему у нас зараз Почему, бля, кто-то кто, -то, кто -то сидит бронированный в Горсовете, а меня ты должен это посылать в армию? Почему? Если по 24 статье военный стан, в первую очередь, то идут сброенные формования. Ты считаешь себя сбройным формуванием? Я спытаюсь, ты сбройное формование считаешься или нет? Ну, так ты должен идти. А про гражданских там ничего не сказано. Что они забавязаны. Вот когда будет стан войны, а стан войны, говорится, когда? Когда есть прямая агрессия. Прямая агрессия есть, а стана войны нема. Это не до меня вопрос, это до президента. Ребят, вы согласны со мной или нет по закону? Мы же по конституции живем, правильно? І ми повинні чтити, а не робити повал конституційного владу. Ви Шан, Шановний, так да, так тільки надайте мені, що, що закон чинного гасу, яким законом ви утворили. От ви, ЦКС СП, яким законом ви утворены. Законом... Ви знаєте, хто у нас законодавчий орган? Кто? Ну скажите, знаєте знаете или не. Ну скажіть. Закона Рада Так. Да. А почему вы пользуетесь кабинетом министрів э, этими постановами? То есть вы получаете, получается, э, повал конституционного, вы его суперечите Конституции и все, все выполняете. Він виконавчий орган, він не має права зробити законы. Не, слухайте, нема такого Конституции такого немає. Під, Підзакони це для вас, для гражданских этого нету. Вот когда вы, я с вами подпишу контракт сюда идти служить, тогда я буду э, готов к, к этим пропозициям и вымогам. А пока я гражданский человек, и там про это ничего не сказано. Ну вы писы повестку, ну, ребята, ну я, я 15 суток отлупил, блядь, на на окопах, бля. Сейчас вы мне начинаете это. Ну составляйте. у них все є, он там всьому він вам дасть. Я ж не закречу, дасте мені всі ці бумаги. Помогимо надавати. Вики, з електронної бази. Якщо ви берете викид з Державного реєстру прав на нерухове майно. Ребята, не не путайте котлеты и колбасы. Мы за разговариваем. У вас, если есть, что я ухилян, значит у вас должна быть постанова в судья или прокурора. А вот это, что рассказать, что я ухилян на словах. Вы, вы понимаете, что без бумаги это ничего. То, что ваши слова, они ничего не варки. Так само и мои. С какого перепуга, если я не передавал свои... И, во-первых, слушайте меня. По 24 статье я... На момент э, сбройного форму... э, сбройной агрессии, если мне было 40 лет, а это было в 2014 году, а мне было 44, я уже был списан. А по 58 статье обратной силы нет. Понимаете? И то, что кто-то написал кабинет министров, что до 60 лет это все фигня грамота, она нык чемна. И никаким законом не подтверждено. Она суперечит Конституции. 58 статья. Читайте внятно, Учит законы, ребята. Просто вы понимаете, какая ситуация? Пацаны, я против вас ничего не маю. Но дивитесь, зара придет осень, кончится война, и у нас с вами будут перепалки. Ни за что. Пацаны, выписывайте, я серьезно говорю, потому что, блядь, мне завтра утром надо ехать, блядь, на, на, Николаев, Николая, блядь. Ну так складайте, и он до да, него е в, в этом, е в него бумага, хай выписывает, и все, приносит имени и все проблемы. Я ж никуда не текаю, пацаны. Дивіться, для того, щоб вони склали протокол, ви маєте надати документи. Це для того, щоб документи. я здав документ, вони мають мене знайомити, що я в розшуку. Та ні. Ні, ребята. Вам, вам же ж дали вийти. Это не, это не вытяг, це примерно с этим вытягом можно пойти в межу. понимаешь? Потому что вытяг, мои буты, можно печать, если я який-то или я, у меня какие проблемы есть. А вот то, что напечатано на ксероксе, я зараз, оце это и напишу у вас всех, просто подобавляю. Ну так дайте мне копию, я сейчас сделаю вас всех ухилянтами. Ну то дайте мне копию. Пацаны, я серьезно говорю, давайте это, ну, серьезно, выписывайте, что вы там тело и, и это, Ну, дивись, я, например, с начала момента войны не уехал, ни за границу мог уехать, никуда. Я работаю, кормлю свою семью и доначу вам, пацаны. А вы меня сейчас начинаете рубить из меня дурака. Давайте так, резерв плюс, це, це вообще, это вообще, це... Приказ или вымога вообще? Вы, вы же так мне не сказали. Найти представиться вот резерв плюс еще. Это же на добровильной основе ЦИД контракт на армию. Гражданские <звы> идут по добровольной взводе. А вот, например, это идут посадовые особи, в горсовете депутаты, прокуроры, полиция, все военные формування. они должны, потому что они давали присягу, они получали зарплату. Они мають да, обновлять свои данные. Я гражданский, уже списанный. Мне 55 лет, пацаны. У меня, блядь, уже, блядь, четверо внуков, блядь, двое детей. Вы меня, блядь, хотите туда засунуть что? Ну а зачем вы мне вот это вот начинаете, это? У меня так это...